сказочно поет. Арбедит, наверное. У мира строгал. Да. Да игрушки. Ты его очень близко к сердцу принимаешь. Левон Джон. Гарик. У меня тоже было трудное детство. Как думаешь оружие вывозить? Делай потише, Гарик. Гарик, ты не понял музыку, потише. Не зря сказал Гиви, что у тебя нет чувства юмора. Тихо! Ничего, а у Гиви нет денег. А это более средний достаток. Как думаешь, Лулю? Левон, извини, пожалуйста, я больше никогда не буду говорить громко. Хорошо, малыш, иди. Я думаю, что нужно вернуть Арарат Армении. Это, конечно, дорого. Но как-то нужно постараться. Это верное вложение капитала, Левон. Если нас поддержат грузины. У них же есть чувство юмора, и потом они христиане. Желаете, господа, помочь слепой девушке? Слепой нет. Левон, вы обещали в Рьете. Как я хочу музыки. Хорошо, но сначала сюрприз.